кто или что стучится в вашу жизнь. Любовь, любовь, лямур. С чем это может быть связано? Как будто вы себя ограничили, как будто вы свои чувства куда-то внутрь убрали. Тут вот знаете, как влюбленность, тут эмоции, здесь какой-то флирт, встречи, романтика. Почему вы себя в этом ограничивали? Ну, как будто нет, и как будто вот были разрушения, естественно, опыт, иллюзии уже по этому поводу пали, уже неверие какое-то пошло, что такого не бывает, зачем это все, нельзя слишком эмоционировать, нельзя кого-то впускать в свою жизнь, да, у кого-то это возвращаются в вашу жизнь, люди, с которыми, казалось бы, все разрушено, и уже ничего не может быть. То есть это любовь идет в вашу жизнь, какая-то страсть идет по королеве жезлов в вашу жизнь, причем очень много эмоций, они бурные. Они ведут достаточно к серьезным результатам.